Вот как клюет подлещик, осторожно приподнимает поводок. Вот приподнял. Есть. Вот, вот даже два дуплетом выстрелили на мормышку и поводок с крючком. Вот зимняя рыбалка на подлещика. Я, конечно, оговорился, он сгинает не поводок, а кивок. Вот его можно чуть подразнить. Подлещик одинаково клюет как неподвижную мормышку, так и на игру. Вот можно чуть-чуть подразнить его. Плавно опускаем. Вот видите, сразу пошла поклевка. Вот очередной подлещик. Клюет, конечно, не так агрессивно, как окунь. Своя специфика. Вот такой вот улов зимой подлещика. Аккуратно он на мормышку вот с длинным цевьем. Здесь крючок не видно. Видите, подлиннее он любит. И на мотыля клюет аж беком.